Доброго времени суток. Вышел с палаты. В палате душно так, заскло. Здесь свежий воздух, дождик только что прошел. Вот хотел так обратиться, поприветствовать вас через видео. Благословений, милости вам желаю, мудрости, сил. Боритесь, боритесь своими злыми привычками. В борьбе не забывайте призывать Господа Иисуса Христа, Духа Святого, Отца Небесного. Просить о милости, чтобы Он дал вам силу. Пребывать в праведности Иисуса Христа. Это обязательное условие для того, чтобы могли победить грех, победить свое я, старое. Не получается приехать, здоровья просто нет. Я говорю, реально, вот так. Сбой системы прошел, платы погорели в голове. Вот сейчас останавливаю больнице. Женя очень хотел приехать, звонит до последнего, но некому его привести. Ну, такие обстоятельства. Люди боятся или еще какая-то причина. Иду сейчас в палату дальше отдыхать лежать. И знаете, так удивлен, кстати, вот лежу целый день, спина не болит, сижу полдня, седалище тоже не болит. Нормально все, все хорошо, аппетит есть, все отлично, <свят> благословение, милости. Постараюсь проповедь записать и пообщаемся так, пожалуйста, прошу вас, не разбредайтесь, оставайтесь в мире, в покое и читайте Слово Божие, пожалуйста, помолитесь за меня почитайте слово и помолитесь обязательно каждому как бог откроет до свидания до встречи всех обнимаю вас любовью иисуса христа ваш виктор